Где обычно стучит ходовая в BMW? Первое. Проверяем рулевые наконечники и рулевые тяги. Также нужно обратить внимание на нижнюю шаровую и в редких вариантах на верхнюю. Также обращаем внимание на втулку рычагов. Также очень часто это может быть стабилизатор поперечной устойчивости, либо втулка стабилизатора поперечной устойчивости. Это основные проблемы и расходники не только в BMW. Так что проверяйте, вовремя меняйте. Подписывайтесь на мой канал, у меня много интересного об автомобилях.